Сентябрь был дождливый, с резкими шквалистыми ветрами. Летать приходилось в сложных метеорологических условиях. Аэропорт нередко закрывали. Огромные окна аэровокзала то и дело прополаскивались хлябями небесными. В его гулких залах было по-необычному пусто. Заканчивались летние отпуска, и самолеты уходили на юг недогруженными, зато поток пассажиров с курортов увеличивался. Из-за нелетной погоды Смолин не раз задерживался в Ленинграде, и родители уже не сердились, что он не приезжал к ним в отпуск. Его быт оставался все тем же, холостяцким. За 2 года женатой жизни не привык к домовитости, никаких продуктов в квартире не держал. Сделав зарядку и приняв душ, если воду к тому времени не отключали, шел в закусочную, благо она находилась в том же здании на 1-м этаже. Ключ от квартиры оставлял тете Гале, убирающей коридоры, а заодно и его жилье. В шутку он называл ее своей домоправительницей. В первые дни после получки шиковал, ездил на работу на такси, прихватив с собой парней из экипажа, а потом, когда финансы истощались, пользовался электричкой. Обедал в аэропорту, ужинал где придется. В городе немало было толков о той истории, что произошла на реке. Называли фамилии и должности погибших и пострадавших. Иван Лукич Ажигин был крупным начальником в городском автохозяйстве. 2 других – шоферами, а Гриша Племяш, Григорий Коковихин, тренером по тяжелой атлетике в спортивном обществе «Спартак». С Леной Бахтиной Смолин за этот месяц ни разу не встретился и не искал с нею встреч. Видел только случайно по телевизору в аэродромно-диспетчерском пункте, когда, пройдя в санчасти предрейсовый медосмотр, оформлял полетный лист. В комнате, пропахшей дымом сигарет, с видом на стоянку самолетов, мокнущих под дождем, было тесно, шумно. Пилоты, перешучиваясь, спрашивали друг друга, кто и где провел отпуск. Одни только что вернулись с рейсов, короткими перебежками от здания к зданию, в мокрых плащах забегали свериться, не изменилось ли что в графике полетов, кому и куда лететь через день. Другие, как Смолин, только собирались подняться в воздух и стояли у окошечка, за которым диспетчер подписывал полетные листы. Слышалось: «Ай да погодка, обалдеть можно! Не знаешь, как и домой добраться. А как в Свердловске? Один черт, тоже что и тут. В Челябинске тоже льет. А тебя, Олежек, в Симферополе изрядно солнышко подрумянило. Почему бы и нет? Там лето в полном разгаре, все ходят голышом. Жаль, что стоянка коротка, а то можно было и к морю в Алушту смотаться». И тут Олег Иващенко, кому принадлежала последняя реплика, экспансивный брюнет с веселыми глазами, от нечего делать включил телевизор, стоящий на тумбочке в углу, старенький темп, к которому лезли все, кому не лень. Оттого он и ломался постоянно. «Люди! Работает!» – изумился Олег, когда по экрану побежали продольные полосы и появился звук. Еще не увидев диктора, только услышав голос, Смолин понял, что в кадре Лена. Ее лицо, сплетенное из светлых и темных нитей, плыло, перескакивало, уродливо вытягивалось, но вот изображение устоялось, и Лена словно вошла в эту тесную комнату, плотно набитую мужчинами, бесцеремонно ее рассматривающими. «Вернулась моя лапушка», — ласково проговорил Олег, пододвигая кресло к самому экрану. «В отпуске, видно, была. Ох, и надоела мне та, что подменяла ее. Не говорила, а пыхтела». Лена объявляла программу передач. Четко, спокойно, нисколько не рисуясь. «Может, я напрасно напустился тогда на нее?» – подумал Смолин. «А вдруг пошло на пользу?»
Он так привык за время отпуска к ее лицу, к интонациям ее голоса, что теперь ему казалось, Лена обращается именно к нему, убеждая мягко, без назойливости, не отходить от телевизора, послушать новости дня, затем посмотреть выступления агитбригад, областные соревнования по гимнастике и что-то еще. «Девочка, ничего!» — подмигнул Олег Смолину, заметив его пристальный взгляд. «Пожалуй, я бы взял ее к себе в экипаж стюардессой. А ты?»